Привет, дети. Я Полиана. Сегодня на уроке воскресной школы мы узнаем немного больше о Боге. Хорошо. Давайте читать. Псалмы, глава 1. Стихи 1-3. Псалом 1.1.3. Насколько счастлив человек, что говорит нет злу. Этот человек подобен дереву. Посадил возле реки. Дерево, что приносит плоды в нужное время. Дерево, где листья не вянут. Все, что делает человек, работает. Как интересно. Это значит, что Бог сравнивает людей с деревьями. Это здорово. Поймем лучше. Пойдем со мной. У меня есть книга здесь без слов, а внутри у нас есть план спасения, объясненный в полном цвете. Давайте быстро посмотрим. У нас есть желтый, который является небесами, прекрасным местом. У нас есть черный, это грех в нашем сердце, который мешает нам попасть на небеса. У нас есть красный, который означает, что Иисус умирает за нас на кресте. Иисус — единственный путь на небеса. Тогда у нас есть белый, сердце которого чисто от греха. И после того, как наши сердца очистятся от греха, мы идем в часть. Зеленый. Вот это да! Посмотрите, как здорово в зеленой части у нас красивое дерево, зеленое, крепкое и полное фруктов. Наша жизнь похожа на это дерево. После того, как наши сердца очистятся, Иисус войдет в него через Святого Духа. Тогда наша жизнь изменится. Мы питаемся Словом, Библией. Мы ежедневно говорим с Богом через молитву. Мы идем в церковь, чтобы жить в общении с нашей христианской семьей. Вот мы и выросли прекрасным деревом. Каждый день в присутствии Бога. Мы стали деревом добра. Производство плода Святого Духа. Плод Святого Духа — это хорошие отношения, которое растет в нашей жизни, и это видно каждому. Посмотрите, как прекрасен этот фрукт. Очень круто прямо. Но что внутри этого плода Святого Духа? Вы знаете? Я вот вижу, что внутри этого фрукта есть очень ценные вещи. Они выглядят как сверхспособности супергероев. Ух ты! Но сейчас вам нужно знать кое-что очень важное. Когда вы решаете делать плохие вещи и не очищаете свое сердце Иисусом, вы становитесь гнилым деревом. Вот так. Уродливое, сухое, гнилое дерево с гнилыми плодами. Библия называет это дерево делами плоти, и мы обнаруживаем, что являемся гнилым деревом, когда ссоримся с нашими братьями или друзьями, когда мы завидуем тому, что есть у нашего друга, или когда мы пристрастился к Чемуэль. Наши отношения плохи, и все это видят. Бог не хочет, чтобы вы были гнилым деревом, поэтому Он учит. В Библии что делать?
Вы помните, что говорит Библия Псалмы 1.1.3? Насколько человек счастлив? Кто говорит нет злу? Этот человек подобен дереву, посаженный у реки. Дерево, что приносит плоды в нужное время. Дерево, где листья не вянут. Все, что делает этот человек, работает. Так что скажи нет злу. Вы все поняли? Каким деревом ты хочешь быть? Доброе дерево плода духа или гнилое дерево зла? Если вы выбрали хорошее дерево, помолимся. Боже, я верю, что Иисус умер за меня на кресте. Боже, прости все мои грехи, потому что я решил быть добрым деревом, чтобы жить в моем сердце вечно с Твоим Святым Духом. Во имя Иисуса, аминь. Эх, как здорово! Ты сделал отличный выбор, Ха! На следующем занятии вы откроете тайну плода Духа. До свидания.